Так работает мой камин. О, Потому что смотрите. я наблюдаю очень важную тенденцию. А, красота Я какая. наблюдаю очередной раунд большой Не игры. дымит, не Той самой коптит. большой Работает. игры, Тепло которая прямо вот между империей, метра между 4 большими от камина крупными тепло игроками. стоит. И вот, на мой Жар взгляд, идет. все, что происходит От с камина ПАСЕ, идет жар. это часть большой игры. Вот так. Потому что Европа оказалась Работает камин. между тем, что ей Мой камин кажется, работает вот таким вот образом. кризисом в отношениях с Россией. Это как бы одна страна, она боится, она не знает, что делать, она в замешательстве. А С сейчас я другой стороны, подложу на нее дров. давит уважаемые Соединенные Штаты Америки и Европа. Наши партнеры. Уважаемые партнеры. Разрывы. Итак, я закончу мысль. Трамп другое отношение. Напомню, он дал Меркель 2 риски, сказал, это для того, чтобы ты не говорил, что ты ничего не делал. Так разве это не давление? Я прошу прощения, заканчиваю мысль. Итак, и Европа оказалась, какие представляется, между двух огней. И вот если Россия сейчас скажет, ой, все, и уйдет, Вот я сейчас подкинул дрова. Соединенные Штаты. Это первое. Поэтому я настаиваю на том, что нужно очень ответственно Подкинул относиться дров. к идее. Видите, как Давайте браво. бросим, пусть они гибнут без нас. Красота. Более того, даже либеральные партии, которые, Вышло сразу все. Прекрасно все работает, все мы идеально. знаем про нее, что она говорит о санкциях, но при этом даже Все работает идеально. Смотрите. Накидал дров туда. И вот, смотрите, как работает. Как в лесу. Браво. Вот так вот работают наши камины. А, браверно. Ха-ха-ха. Мои камины вот так работают. Натуральный камин, не то что какие-то там под стеклом и все прочее. Духовки. Вот натуральный камин. Вот так должен работать камин. Прелесть. Вот такие вот у меня камины. Вот кому я сделал, они всех вот так работают. Красота. Натуральный каминчик.